Чё? Больше мы тут в фонтане бесились. А, Говном страдали. а мы купались там. Следующим летом, короче, исполним это еще раз. Точнее, этим летом уже. Каждое лето можно сюда, в принципе, приезжать. Там вот Купаться вообще огонь. музейник Великой войны вообще. Правда, но сейчас нами не было, поэтому ты все упустила. Следующим летом будешь. Точнее, этим уже. Мы надо раз выехать купаться. На великом. Я в этом году купить. Да куда поедем? На 10 минут снимаем. Нет, я не хочу. У меня в памяти и так много долгое видео сделать. И что ты слушай. Сюда какая площадка должна быть. Так вот она. Блин, ну убитый он уже, конечно, конкретно. Что за год? 2012 этот вроде. Был? Ну, наверное, Слуга включает информатор с автозаводской, нет. Хотя, кто его знает. Я пойду на накопительную. Наступный пробел. Станция метро Автозаводская. Осторожно, двери зачиняются.